сегодня уже третий год, третий год, с 2008 года мы начали протестовать против незаконных действий судьи Куковенкова, который, игнорируя закон, выносит решение на основании лишь собственной мотивации. И часто эта мотивация становится денежной, что подтверждает то, что практически все его решения Шестаяшая инстанция, э, апелляционный суд Кировоградской области скасовывает, как незаконный. Мы обнаружаем в гиах судью Кукаренкова умысел, умысел направленный на эксплуатацию судебского мандата для властной наживы. Неоднократно э, суд апелляционной инстанции, судьи выше э, Верховного суда Украины, подтвердили незаконность его действий. Сегодня пять лет как Суддя Кукавінков, прикриваючись мандатом суддім, виносить незаконне рішення і обогащається. Ми требуємо е, не подавати клопотання до Верховної Ради про те, що суддю Кокавінкова не затверджувати на пожиттєво судді. Мы требуем, чтобы его лишили судейского статуса за порушение судовой присяги, за порушение законов Украины, за Конституцию Украины. Просим, кроме того, притягнуть его до криминальной ответственности.